Рев сирены, спасательные жилеты, быстроходные моторные лодки. Озеро Бекан в Северной Осетии на один день превратилось в импровизированную площадку для сотрудников МЧС. Задача спасателей – потушить пожар, максимально быстро пришвартовать лодку к берегу и спасти человека. Только вот огонь на берегу воображаемый, а утопающего заменяет пустая канистра. Специалисты пожарно-спасательной части МЧС дают зачет. Ребятам этот экзамен дается довольно непросто, ведь они и пожарные, и спасатели в одном лице. Кроме управления моторным катером, они должны овладеть и техникой тушения огня на прибрежных участках. Водных объектов в республике немного, поэтому проверить полученные знания на опыте – редкая возможность для специалистов. Наша специализированная пожарно-спасательная часть, она была первая в Северо-Кавказском федеральном округе. И этой части создана аэромобильная группировка. И в любой момент, при необходимости, при возникновении чрезвычайных ситуаций где-то в другом субъекте, эта аэромобильная группировка при помощи авиации нашей МЧСовской, значит, она доставляется в любой субъект Российской Федерации и может там проводить спас-работы. Участие в обучении принимают 8 сотрудников МЧС. Экзаменаторы строгие, ведь спасателям придется иметь дело с совершенно новой техникой и работать в других регионах России. Пожарный катер, с помощью которого спасатели сдают экзамен, единственный в республике. Судно позволяет работать на глубине от 25 сантиметров. Это возможно благодаря особой конструкции. Катер имеет плоское дно, а двигатель его выполняет еще и функцию водяного насоса. То есть тушить береговые пожары спасатели могут прямо из лодки. После нескольких часов сложного маневрирования зачет ребятам все-таки поставили. Сами они остались довольны проделанной работой. Ребят, как вы думаете, готовы? Конечно, готовы. Вот это уже контрольные наши были учения, где мы набрались очень большого опыта и очень большой практики, что показывает вот наша деятельность вот, и на надувных лодках, и на моторных лодках. Сегодня команда получила почетное звание квалифицированных спасателей, а жители Северной Осетии обрели надежную защиту от непредвиденных чрезвычайных ситуаций. Тамила Хамицаева, Евгений Маркин, Осетия ТВ.